все, ну все, ну, тонечка, уже все, все. все, все. Боря скоро захочет пописать. А мы безопасно путем едем? А зараз что, я беспечна? Что мы едем, чтобы убереть дороги? Вы могла это в Харкове. С удовольствием бы осталась. Я могу остановиться. А вы были на Кипре? Нет. Айна, теперь поеду. Так тепло, кровь посвежее. Больной нет. На Кипре война 1974 року. В смысле? Вы шутите? Почитайте Википедию. Вы же умеете читать. Что Википедия? Дима меня в такое место бы не отправил. Там уже давно не стреляют, конфликт замороженный. Но вам лучше знать, куда вы едете. В такому пальто вам не будет спокойно на Кипре? Вы что, думаете, у меня летних рук не Вон два чемодана в вашем багажнике. На полгода хватит каждый день много Вам в окулярах комфортно? Нам не может быть никакого а что у вас за сумка не знаю донька подаровала. это на дриво да не в киеве какой-то украинский бренд mm. я что пока не доверяю мне в основном байер привозят. но если еду в милан лучше забрать как я кредитку как ты не держалась и купила сумочку гермес она же без ки Боже, как мені діво так що, не п'єла. Ви що? Він вас що б'є? А вас разве, не б'є? Ні. моя Я коли з ним разом жила, то такої розкоші не бачила. Навряд ли благодетельный фонд так много приносит. Видно, еще чем-то занимается. Просто нужно благотворить своего льва. Mm -hmm. И он почувствует тебя королем хрень. Да, обо мне mm -hmm. Дима всегда обо мне заботился. Помню, как еще в Луганске он мне на день заказал 100 красных роз. Подождите, вы... Вы Че, зловатика с наями? Конечно. То, то в итоге девушке... уже... Неделю назад была годовщина, 8 лет. Ой, это ж не вкусно. <связь> <связь> я разведаюсь. <я>, <связь> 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 ну, я вас всегда знала, а вы по мне только в прошлом году в ситуация, ситуации, так сказать. <связь> на мало статус. А вы, честно до этого ничего не подозревали? Мне честно, было тогда в те часы совсем не до подозрева. А психологам можно обращаться за психологической помощью? А психологи что, не люди? люди, но ну, особенно. Мне всегда казалось, что эта профессия, как бы вынуждает постоянно держать себя в руках. Это мой духовный ментор, она такая. Ваш, ваш кто? Ну, это моя наставница, ментальная, конечно, Мы сейчас не проходим марафон из пяти желаний. вот третий, наконец, вопрос. Вы бы что война настала. Господи, всего лишь чтобы Дима развелся, наконец-то. Um... То за усвету ваша кармическая наставница? Разве образование сейчас что решает? Я вот, например, переборщица близкого что. Я данчалась? Луганскому краю. Не научилась, правда? Чему уж? Война началась. И продолжается. Сейчас многие в стране побольше такое войну. По-настоящему. Мы-то с вами уже проходили и свое потеряли. А что вам давалось тратить? Мне? А тут я еще кто-то в машине. А я знаю, что вы обо мне думаете. Справде. Вы думаете, что я тупая шлюха, которую дала вашему мужу? деть да круто наш. С какой стать? Спрашивайте, что я потеряла.